Прошло ровно 20 лет с того дня, как Артур Калдвелл выставил свою жену Эбигейл за дверь их пентхауса в Нью-Йорке. Тогда, ослепленный гневом и амбициями, он стер ее из своей жизни, используя лучших адвокатов, чтобы оставить ее ни с чем. Теперь же, в свои 65, Артур стоял посреди пыльной дороги на окраине Саванны, штат Джорджия, сжимая в руках старое письмо с адресом. Его финансовая империя трещала по швам, и в момент полнейшего отчаяния он вспомнил о единственном человеке, чей ум всегда был острее его собственного. Артур ожидал увидеть что угодно, но не это. Перед ним стоял покосившийся деревянный дом, окруженный вековыми дубами, с которых свисал серый испанский мох. На веранде в простом кресле-качалке сидела женщина. В ее волосах прибавилось серебра, а кожа на руках стала грубее от работы в саду, но это была она. Когда Эбигейл подняла глаза, Артур замер. В ее холодном, проницательном взгляде не было ни капли той нежности, которую он когда-то воспринимал как должное. Внутри дом оказался еще скромнее. Старая мебель, отсутствие кондиционера и стопки книг по экологии и социальному праву. Пока Артур, запинаясь, рассказывал о крахе корпорации и предательстве своего вице-президента Джеймса, Эбигейл слушала его с ледяным спокойствием. Она не приняла его жалкий букет роз, швырнув его на пол, и прямо заявила, что годы нищеты научили ее ценить действия выше слов. Оказалось, что пока Артур строил небоскребы, Эбигейл строила здесь новую жизнь. Местная жительница, пожилая миссис Дороти, зашедшая на чашку кофе, с нескрываемым презрением поведала Артуру о том, как эта святая женщина учила детей-бедняков грамоте. Добивалась медицинских льгот для соседей и восстановила общинный колодец, когда у нее самой не всегда хватало денег на ужин. Эбигейл достала из старого сундука папку с чертежами, проектом устойчивого развития, который Артур 20 лет назад высмеял, назвав романтичной чушью. Теперь эти идеи были ключом к спасению бизнеса в новом мире. Она согласилась помочь, но на своих условиях. $1 миллион, сумма ее законной доли, которую он украл при разводе, и полная реорганизация компании в социальный фонд. Самым болезненным для Артура стало открытие правды о шпионаже в его офисе. Эбигейл, сохранившая связи с бывшим персоналом, выяснила, что информацию сливал не вице-президент, а секретарша Сара. Женщина пошла на это ради спасения больного сына, так как страховка компании, которую Артур максимально урезал ради прибыли, не покрывала лечение. Артур осознал, что все эти годы он был богат лишь цифрами на счету, оставаясь нищим душой. Эбигейл отказалась возвращаться в Нью-Йорк, заставив его работать здесь, в тени дубов саванны. Впервые за десятилетия Артур не отдавал приказы, а учился слушать женщину, которую когда-то считал лишь красивым дополнением к своему статусу. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, напишите в комментариях, откуда вы смотрите это видео. А если вам понравилась история, то поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.